там вот. Ну, тут, там дальше я уже, наверное, не буду снимать. Потому что там не рел, тем более против ветра сейчас еще идти. Ну, в общем, сами видите погоду нынешнюю нашу. Это просто жесть. Просто-напросто жесть. А, кстати, что я хотел-то тут вам запечатлеть-то. А, замело уже. Как-то мы вот тут вот хотели туда пройти, там погулять. Я-то прошел нормально, но еще этот колодец не был заметен. И моя собака туда провалилась. Там между колодцем и ямой, ой, этим, вот этой вот, что это, насыпь или что это. Ну, короче, как попало, засыпало, там яма. И туда собака моя провалилась. Но туда может провалиться не только собака, но и ребенок. Вот. Что они, блядь, еще разъездились. Туда-сюда, нахуй, ездят.